Здравствуйте, мои дорогие господа, леди и джентльмены, сыри и сырихи, мальчики и девочки, здравствуйте. Это теперь будет постоянное приветствие, наверное, потому как я уважаю того товарища, от которого пришло это приветствие. В прошлом видео я обозначил его. Ну так вот, не прошла и неделя, а вернее прошла ровно неделя, и мы собрали данный вид сооружения под названием камин. Очень интересный. Я его назвал черно-белый, как вы уже увидели. Черно-белый, как советский телевизор. Но он немного покрасивее советского телевизора, так как его делал не советский Мостелепром, а делал... Кто делал? Исключительно я. Сейчас камеру еще разок. Оп, камеру протер. И сделал я, сам Каминыч. Или как, или просто Артемка. Так вот, в данном камине, как видно, собранном уже, было применено, три вида кирпича, соответственно, шамотный, топка, как и обычно шамотное ядро, как я показывал ранее, отделенное от основного массива этим. Кто тут? Асбест листовой, пятерка. Вот отделен он. Здесь специально прорезь сделал, так как заказчик пожелал жарить днем шашлыки. Вот здесь угольков ножок. Вот видите, парапетик здесь сделал небольшой из шамотного. Сюда подставочку сделал, кубики шамотного. И где-то в прошлых видео уже было это означено. Я уже делал подобное. И все, ложишь ножок угольков. Вот видите, как я уже затапливал его картонными коробками от кафельной плитки вот этой. Кафелем вот его только что обложил. Еще сырой, видите? Вот сырость идет по швам кафельным. И ложишь ножок углей и ложишь сюда шампурики. Мясочка, свининочка, семга, шампиньончики жареные, да? Привет, друзья мои, с которыми я шампиньоны откушивал буквально только вчера, жареные. Просили передать привет. Привет, Леха, Саня. Всем привет. Виктор Тимофеевич. Привет тоже. Всем привет. Всем. Всеобъемлюще и неразделимо. Всем привет. И вам тоже. И конкретно тебе, который ты. Вот он сидит. Так вот. Как я уже обозначил, на сие строение ушло у меня ровно 7 дней. А, кстати, необычное решение мы приняли. Задвижку вмуровали. Задвижка вертящаяся, made in Рубцовск, крутящаяся. Мы ее вмуровали сбоку, так как она не фронтальная оказалась, а боковая. И пришлось муровать. Мне кажется, это даже лучше. Она заходишь, вот он вход здесь. Заходишь, раз, и она... не видно ее, вид не портит. По сути, она должна была быть здесь, но мы ее вмуровали туда. Удачненько. И вообще получилось красиво, здорово и великолепно. И так вот, дали ему год. Отсидел он 12 месяцев и по УДО освободился, да? Вот повезло парню. Так вот. Это, честно вам скажу, ребята, кто смотрит, это один из лучших моих каминов. Как обычно, у меня каждый лучший, каждый следующий лучше. Но это действительно красив. Особенно он хорош из-за того, что здесь кирпич, сочетание интересное, да? Посмотрите. Вот серый, бежевый, он такой рифленый немного, если видно. Я же говорил, под строительную шубу сделан немного. А этот такой гладенький, серый. И получилось сочетание интересное, да? Прям, красота. Лично мне нравится. Я не знаю, как кому. Поэтому, ребята, как обычно, поэтому ставим лайки, подписываемся, все дела вот эти. Шкурные, ютубные, одноклассниковые и контактные, или где вы там смотрите весь этот контент. Я старался, делал как для себя. Поэтому, вот так.
как и получилось. Отдельного внимания здесь заслуживает труба. Я сейчас вам покажу трубу. Здесь сниму, выйду на улицу и немного освещу ее. Так. Потому как труба довольно-таки тоже интересная получилась, красочная. А труба у нас получилась, вон она. Ах, не с той стороны посмотрел. Давай приближу. Видно? Такое необычное архитектурное решение. Вернее, необычное художественное решение. Видите, тут я, короче, понаставлял. Ну, по желанию заказчика, опять же, понаставлял всяких вставок черных в бежевый кирпич. Ну, получилось интересно, красиво и необычно немного. Со стороны смотрится вообще ништяк. Сейчас ракурс не тот взял, надо было на другую сторону дома выйти, чтобы солнце оттуда светило. Ну, красиво, красиво, честно я вам скажу. Ну, так вот. Опять, если честно, самогоночки дерябнул 2 стопки. Ну, заказчик угощает, что спасибо. Рад, он рад, я рад, все рады. Так что вот, как обычно, на этом хоп, ножкой топ, дверкой хлоп. Всем, кому понравился, ставим лайки и прочее. Ну, а с вами был я, ну, тот самый Артемка, который обозначился Каминычем по рекомендации Царство Небесное друга моего Илюхи. Я так себя назвал. Ну, он был фантазер в этом деле. Умел называть, давать разные обозначения людям. Так, ладно. Давайте, всем пока. Увидимся на следующем объекте. А следующий объект будет очень скоро. Так что не скучаем. Пока.